Зачем вы заставили меня? Смотри на меня. Слушай только мой голос. Я не брошу тебя, Джин. Она была моим другом. Ты моя семья, Джин. Хватит. Что бы ни хватит, было. Хватит, хватит, хватит! Смотри. Ты особенная, Джин. И если перестанешь противиться силе, заключенной в тебе, если примешь ее, станешь могущественной, подобно Богу. Она убьет нас. Как это исправить, Чарльз? Что делать? Я не знаю, что делать. То, чего они не понимают, пугает их. А то, что пугает, они стремятся уничтожить. Это ты виноват, Чарльз. Я защищал ее. Мне страшно. Когда я теряю контроль, страдают те, кого я люблю. Она умирает. Она все еще Джин. Ей можно помочь. Порой мы склонны видеть людей не такими, какие они на самом деле. А когда понимаем свою ошибку, Джин! То уже поздно. Это она.